Люди не ищут свободы, они жаждут цепей, которые кажутся им удобными. Фридрих Ницше. Ницше знал, свобода пугает, она требует думать, рисковать, отвечать за себя. Большинство выбирает комфортную клетку, рутину, правила, иллюзию безопасности. Они не хотят правды, потому что правда заставляет действовать. А действие – это страх, но без него нет жизни. Прими это или останешься в цепях.